начальника Сержанства в виде полиции, также от руководства от управления национальной полиции в Харьковской области проводим данные мероприятия для того, чтобы люди, граждане понимали о том, что у нас была милиция, теперь у нас, как говорят, стала полиция. Что от этого поменялось, что впереди, как говорят, нас ждет, и как милиция, как говорят, будет влиять или как я сближаться больше, чем была полиция. Но вы это как люди молодые в основном, вас оно еще все не коснулось. Основная масса, конечно, те, которые уже поколения постарше, те все присутствовали при том, как развивалась как действовала, как говорят, милиция. Милиция у нас была до 7, чтобы все знали, до 7 ноября 2015 -го года. 7 ноября 2015 года, согласно закону национальной полиции, который подписан был президентом 4 августа и теперь 4 августа 2015 года, это получается каждый год будет, раньше было 20 декабря, теперь будет день полиции 4 августа. То есть это уже тоже является как -то национальным праздником. Поэтому что у себя, как я включаю, полиция? Полиция это центральный город, Исполнительной власти, которая служит обществу путем обеспечения права совпад граждан, защиты общественного порядка, общественных интересов. Ну и понятно, что проведет преступностью. Если вкратце, то полиция Украины, получается, у нас 14 числа было 100 дней. 100 полиции. Поэтому согласно хотя указаниям... Главы национальной полиции Украины, хакеры, Деканаидзе, то есть, если вы смотрите телевизор, то же самое, министр внутренних дел, куда входит национальная полиция, это АВАК Ашин Борисович, наша земля. Всем были поставлена, как говорят, задачи, то есть провести встречи с трудовыми коллективами различных, как говорят, учреждений для того, чтобы довести людям, как говорят, что с, из них, с принятием закона национальной полиции как говорят, все то, что было, оно становится вопросом, особенно то, которое бережит, и, скажем так, коммунистического строя. Поэтому, это уже конкретно новая структура, она не является правоприемником, как говорят, бывшей милиции. И все сотрудники, которые на сегодняшний день существуют сейчас в данном штате, они пока все находятся во временных штатах. То есть все мы будем проходить, в э, Харьковской область очередная там порядка, мы ждем в апреле месяце регистрацию то есть каждый сотрудник, который когда работал, который не работал, который придет, все, как говорят, полностью пройдут, получается, процедуру иллюстрации, процедуру специальных проверок, очищения власти и тому подобное. Для того, чтобы люди, которые не <coughs> соответствуют данным критериям, могли скажем так оставить, как говорят, и уйти в какие-то другие сферы, но не работать в правоохранительных органах. Для того, чтобы полиция, которая создается, и то, которое вы видите, сейчас у нас ездят там на красивых белых машинах, да, по городу да. одна, из, скажем так, ветвей, это патрульная полиция, которая заменила э, собой как раз, полиция, которая у нас называлась раньше патрульная служба, она сейчас себя включает. Патрульная полиция и подразделения ГАИ, которые у нас были, то есть они у нас по городу Харьков ликвидированы, вы видите, у нас больше сотрудников ГАИ нет. У нас все есть только сотрудники патрульной полиции. Единственное, как говорят, нюанс в том, что в системе, как говорят, получается национальной полиции, есть, как говорят, вот то, что мы представляем а отделы, то есть получается те, которые служат на местах. То есть я как э, получается, это отдела отделения, там у нас как говорят, временные изменения, поэтому разницы нет. Говорят, мы представляем именно территорию, которую служит Дзержинский район. Патронная же полиция, она получается у нас как говорят, обслуживает весь город Харьков и, соответственно, как говорят, у нас получается двойное подчинение. То есть она обслуживает город Харьков, и подчиняется как говорят, своему начальнику для того, чтобы как говорят, не было соединения то есть в одном как говорят, подразделении, чтобы люди выезжали, как говорят, а они выезжают первые за все скажем так, мероприятия. После того, если там это что-то несерьезное, они забирают материал и, как говорят, принимают решение сами. Если там какие-то серьезные, допустим, уже какое-то преступление, как минимум, либо серьезное преступление, тяжко, не дай бог, там, когда грабеж, разбой, убийство, там, говорят, похищение да, транспорта да, и тому подобное. То есть все это, как говорят, конечно, сразу вызывается следственная оперативная группа. Естественно, оперативные группы это выделяются, понятно, из числа сотрудников, то есть, которая была бывшая милиция пока еще, которая перешла во временный штат национальной полиции, то есть сотрудников Дружинского отделения. Мы выделяем, как говорят, то есть заступает круглосуточное дежурство, у нас несколько групп, которые обслуживают, скажем так, все вызова. Поэтому, как говорят, это вот основное, скажем так, отличие, чем стало, как говорят, допустим, от э, того, когда была просто милиция. Опять, что под собой подразумевает. Если раньше у нас как говорят, был выезд порядка там, до 20 минут, то сейчас, как говорят, у нас э, по требованию главы национальной полиции, выезд, как говорят, осуществляется в течение максимум там, до 6-7 минут. Это по городу. По районам, которые находятся в областном подчинении, то есть, допустим, туда дальше, или по, по кругу города, там где-то выезд 15-20 минут. Это очень хорошо, как говорят, для того, чтобы люди смогли, как говорят своевременно получить необходимую помощь. Также, ну, вы сами, допустим, уже кто сталкивался, видели, они сейчас все ездят, говорят, на одинаковых машинах. То есть у них у всех уже выдана красивая форма, еще не так тяжелая. Вот. Да, и в Украине, да. По росту преступлений, конечно, простите, последнее время пошли рост в основном рабежей, рост разбоев, и особенно с применением автоматического нестрельного оружия, которого, ну, к сожалению, из-за этого АТО развелось из-за войны очень много. Поэтому много, конечно, уже проводится. Мы есть плохосты, которые следуют наши сотрудники, мы выделяем недели. Проводятся и есть, как говорят, стоят сотрудники, там еще, скажем так, управление этой деятельности, которая еще они осталось, они по области. Останавливают машины, я думаю, что максимально изымается. Ну, в основном, конечно, Донецкая, у нас область, там изымается очень серьезное, скажем, вооружение. У нас не так, но именно, как я живу, что в связи с тем, что надо, чтобы не или, так ходить по городу, там, по области, по Украине этого оружия, в том числе и взрывчатки, очень как говорят, ситуация изменилась. Вот допустим, что такое сказать? Вот сейчас мы здесь находимся, сейчас получается наш полодел находится на заминированном. У нас сейчас два заминирования. Одного и второго суда, который находится на территории Кагнатижинского района. И получается, административного и хозяйственного суда. Оба суда, как говорят, поступило заявление заминировали. Что такое? Это один нехороший человек, да? Берет по телефону, как говорят, конечно, в основном это, к сожалению, не врачской телефон, который быстро отслеживается. Звонят, как говорят, да, в основном или по интернету спрашивают, как говорят, с неопределенных агентов, либо с телефоном спрашивают сообщения. И с учетом того, что это все фиксируется, мы не можем, как говорят, скажем так, допустить того, что это просто ложный вызов. То есть что делается вот на Сейчас поехали все. То есть, допустим, в каждом суде порядка там 300 человек работает вместе. Плюс те, которые делали, шли. плюс люди, которые находится. Сто процентов сейчас мы всех когда полностью эвакуировали. Сто процентов сейчас заблокировано вход в эти здания. Наши сотрудники стоят там сейчас ночами тоже на выезде. Все, как говорят, там, получается, возле полсудов, как говорят, этих стоят. Сейчас мы ждем, как говорят, две бригады взрывотехников, которые приезжают, без них, как говорят, получается, мы даже не можем как говорят, заходить вовнутрь, проводить осмотр. Туда заходят наши уже, скажем так, сотрудники, следственные оперативной группы, в основном следователи, и заходят взрывотехники с собаками. То есть, вот представьте, ну то же самое, не хочется говорить, да, ваше это, но это все равно, как говорят, оно здесь поменьше здание, чем там. И пока мы не пройдем каждый кабинет, пока не понюхает собака, две собаки не работают, как говорят, в одном помещении, потому что они друг другу мешают. Это пройдет часа два, три, четыре. Поэтому это очень, как говорят, большие, скажем так, траты государства на такие, скажем, на такие детские мероприятия, что то взял за как говорят, заминировал какое-то здание государственного учреждения. Ну, я вам скажу, что только вот уже за, получается, когда у нас действует полиция уже 100 дней, но у нас уже порядка только по делу, порядка 15, там, как говорят, где-то, ну, может, 10 заминировано. То есть вот в последнее время это, до этого у нас была, пока мы еще не перешли, тоже женщина, которую, слава Богу, там задержали, направили в суд. Она тоже минировала, у нас каждый день 3-4, как говорят, какие-то объекты, в основном по территории нашего района, путешествия. Потом, когда ее задержали, она, конечно, была арестована в суд, э, так как это приносит, наверное, большой ущерб, как государства, государству, и находится сейчас не в местах лишения свободы. Поэтому то же самое касаемо и решетки. Допустим, основной момент это, что хочу рассказать, мошенничество. Поэтому уже да, все слабые. Поэтому всем довожу, никто, никаких никому как отходов, карточек не дает. Всех своих родственников предупредите, что если что-то с вами случилось, прежде всего они должны набрать вас, чтобы не рассказывали долго. Должны набрать всех ваших родственников, исчерпать все события, позвонить сначала в, скажем так, в милицию, и в банк как минимум, а потом уже какие-то действия совершать. Потому что сейчас каждый прием, это он сразу говорю, основное, это электронное мошенничество. То есть звонят людям, в э, основном, говорят, пожилого возраста, и говорят там, ваш сын, говорит, шел с техникума и попал в ДТП, срочно надо на операцию, там, 10-20 тысяч. То есть люди пробивают, что это за граждане могут, нет, бабушки быстро называют свои коды, карточки. Потом, пока, как говорят, уже перезвонил, или на карточке уже норм. Понятно, что это все, как говорят, делается вот. Очень быстро и зафиксировано, как говорят, скажу, как задокументировать, это очень тяжело. То есть поднимаются, конечно, и группы, но очень тяжело, потому что их сейчас очень много. То же самое, я говорю, что все, что касаемо звонков с банка, если он входит, и говорят, по любой там ситуации, какой бы ни было, назовите, как говорят, какие-то свои коды по любой карточке, не дай ваш родственник, ни в коем случае. То есть ни один банк этого не делает. Со всеми банками это согласовано. То есть вы можете позвонить, есть, как говорят, любой сервисный центр или полцентр, набирает, как то уже, допустим, приватбанка с лицем представляется человек, вы называете все свои коды, потом только с вами разговаривать. Просто там никто с вами говорить не будет. А любые хотят изменить по карточкам, по счетам, все. У нас сервисные центры, все банки находятся, тем более здесь, в Дзержинском районе везде. Пришли, поговорили, как все, только сотрудникам, которые видят, что он находится в банке, он находится с прежником, все, он каждый вам предъявить свой документ по вашему требованию. Тогда вы должны какие-то эти производители. То же касаемо опять оружия приобретения. Ну, приобретение оружия у нас, слава богу, пока, как я не дали, общее. То есть оружие у нас только может, могут приобрести, скажем так, либо газовое, э, просто у нас граждане, либо оружие, которое относится к какому-то в том числе, различные карамелики, которые похожи на автоматы. То есть они скажут один в один, но у них, как говорят, это ограничено, как говорят, хорошо, и у них идет, как говорят, самым правонарушения, по которым выносим решение по повышению полиции. То есть, как говорят, по агентам, которые после дезинфекции уходят в субботу, подписывали по отчаянику и моя, по каждой теме, скажем так, по районным практическим порядкам, 30-50 протоколов, которые составляются в субботе, поэтому, понимаете, большой лаборатория, там есть 50 тысяч населения. Поэтому, поэтому можно, как говорят, да, то есть мы специально дали для того, чтобы как для сервиса ускорить, как говорят, простую, потому что пока нам... этот вопрос уже рассматривается, но ну, понимаете, я говорю, качество. Надо было сильно быстро говорят, построить, да, менять ту систему, которую берите, на поднизу, о чем я вам все должны понимать. Это наша реакция. Мы находимся на практике, поздравим и учиться. Поэтому, приходите, потому что мы можем помочь. Единственное, что и содержать, и ничего плохого, что не попадает нам по-другому в этой ситуации. Чтобы не мы вам, рассказывали мы можем помочь. Всем спасибо, до свидания. О гражданском кодексе. Поэтому, будьте добры, я хотела бы вам напомнить, что существует такая статья в уголовном кодексе, как умысло излечения об обошкоджении майна. Умисне знищення або пошкодження чужого майна, що заподіяло шкоду у великих розмірах, ви розумієте, що чуже майно це майно, яке знаходиться в в етапчевнику, а також гуртожитку. Карається штрафом до 50 неоподаткових мінімум доходів громадян, або виправними роботами на строк до 2 років, або позбавленням волі на строк до 3 років. Це саме діяння, вчинене шляхом, підпало вибуху чи іншим здавально небезпечним способом, або не подіяли на віки.